Новый айфон выходит, а вот в Бирме, допустим, продвинулись, что вот женщины раздражают баржу с утром, вот, на головах у нас и думают, э, и таким образом работают. Э, вот как вот наружах, мужчины наружах, женщины на ну, это красиво. Кто, кто на каком уровне остался? Ну, красивые не красивые храмы. Все обручки, собаки. Собаки. Там там а, везде в храмы и во многих заведениях во ну, всей восточной Азии вас просят снять обувь, потому что у них там а, в помещении чисто, на улицах очень-очень грязно, особенно в Бирме очень-очень грязно. А, даже в сухую погоду там очень раз, чего-то такое как сляк. А, когда вы входите в помещение, вас просят снять обувь, или написано там здесь «Обуви нельзя». А, на самом деле очень практичная, классная штука, в обуви можно без обуви можно ходить, потому что там чисто, там жарко, вам холодно не будет, и в помещении храм остается чистота. Но ну, не бывает таких ситуаций, когда люди шагутся. У нас не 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 дорогие, не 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 там это не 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 Ньянский Мьям, вариант кола Фантаспрайт называется Max Plus. Mm. День-то тоже самое. Наверное, даже есть такие случаи, что это да, порошковая кола, которую кола, -кола сама завозит в библию, Мне нельзя пить сахар. Да? А Вот это такой интересный у них КП-мостик. Вот это мост из дерева, 1300 метров длиной. То идет по озеру, и ну, он очень неизвестный, если кто видел Lonely Planet за 2007 год, он там на обложке этот мостик, как одна из достопримечательностей Бирма. Есть. Местные, опять же, просят с с белыми. Сука они, сей, когда видят белых, они так радуются. Они, не знаю, что они говорят на своем языке, но плохо это вообще. Много. И когда фотографируют, им это очень смешно, они очень много, что-то за животных пытаются, но фотографируют, но не это мьянский рыбак. Это вот рыбка маленькая, это лодочка, и он что-то ловит там рыбу, и на самом деле у них нехило получается, он там захлебывается в воде, но он ловит рыбу. На самом деле нормально, но не так плохо. Вот и не так, на бочку как-то Вот мостику, те, вечером приезжают такое посещаемое место, где больше 300 местных, там несколько храмов, приходят монахи э, вот, и гуляют на этом мосте, встречают закат, рассвет, знаю, когда она оказалась. Очень такая успокаивающая атмосфера, там слышишь, как монахи молят, да, дети со школы возвращаются, кто-то на велосипеде, там едет женщина на голове, какие-то типа монахи ходят. Отдыхаешь. Да, в стране вообще так приятно, все тихо, спокойно, не, не так нога, как в других странах на самом деле, но культурный шок, э, когда ты приезжаешь, есть большой. На день, на следующий день же нормально. Ну, вот, э, у монахов еще что интересно, вот видите, у них есть такие малиновые, красные есть одежда, есть желтые, есть оранжевые. Вот мы спросили у монахов, а у буддийского монаха, управляясь на этому мосту, спросили, а почему вот так вот? Как выбирается одежда, почему ну, у них желтый, у красный. Он говорит, ну это кому как нравится. Вот. если нравится красный, давайте красный. Ждал чего-то высокого, оказалось это просто. Что понравилось, то дело. Ну, может быть, несколько одежды одежд разноцветных. Просто не смог объяснить. Красиво. женщины носят не только у Слушай, все что Вот, а это Баган, который мы приехали из Мандалая, это вот одно из одна из тех трех вещей, ради которой стоит поехать в Бирму. Вот, куча, куча, храмов. Сейчас будет больше слов. Это виды передвижения в Бирме. Один из популярных храмов это на Тарантайке с кобылкой, это на велосипеде с коляской. Иногда он еле-еле едет, но тем не менее, что он же на этот день не живет, он так упорно крутит педали, пытается. Храмы все у них красиво, как обычно, все в золоте. Вокруг храма все Вот у них матрешка такая с топорами, не понятно, что означает, Никто не может объяснить, в русском месте ничего не написано. Вот и надо сказать. А? На храм? Да. Ну, такая смартфона с храмом у нас совмещена со смартфоном площадкой, да, там матрешка. Вот. Там можно взять велосипеды, поездить по их дорогам очень бывает быстро, когда эти дороги есть. И не грязные. Ну, храмы бывают очень большие, очень маленькие. Что удобно, что для богам, как я говорил, на одной территории, вот, приезжайте, ходите по храму. И опять же, насколько там это интересно. Не хватит, чтобы все остальные посмотреть. Если интересно, можете там быть там, месяц оставаться, потому что ну, билет один, 10 долларов стоит, зависит от территории. Первый, Сюда страны, как Перми например. можно, например, на автобусе, там и дневной автобус, и есть, и ночной автобус. И можно еще на лодке, да? Да, ну, можно на лодке, но надо сказать, что лодка, у них есть фестболт и слоуболт. Фестболт едет, ну, будем говорить, 10 часов, а в слоуболт медленная лодка едет трое суток. То есть я так что да, и чем больше грибочек, тем быстрее. Мы, мы, мы отказались от этой идеи. Белева красивые. Мы поехали на Логич Бас. Нам предлагали туристический автобус, но он шел там 4 часа дня, просто посреди дня, и мы теряли возможность только по городу. И был вечерний, ночной Логич Бас. Взяли билеты, заходим. Оказывается, представьте, вот раньше были такие круглые автобусы, полосочку красеную вот такой вот автобус, только заложен еще какими-то ящиками, какими-то крюками, мешками, турбами, Сверху еще сиденья, которые разваливаются, Разобрали. по бокам стекла, которые трясутся, и там пытаются они тебе открыть, делают вокруг тебя, потому что тебе удобно. И ты вот в таком автобусе едешь всю ночь по... билеты вы всегда в турагентстве какой то да? На автовокзале. Да, а. Вот если брать Бирму, то там туристов э, очень мало. Как бы все страны забанили Бирму, потому что она плохая, там для женщин все ехать нельзя. И многие реально европейцы все таки так и думают, что там все убивают. А те, кто приезжает туда, они ну, приезжают, ездят по стране, только все покупают на автовокзалах, Турагентства там практически нету, и особо, ну, люди не привыкли что-то парить, а это очень хорошо Самому разобраться довольно просто. Если есть путевые гит, типа Learned, в интернете что-то можно почитать, что то людей, то можно путешествовать с, вот, с этим материалом. И все покупать на автостанции. А в других странах, наоборот, есть куча вроде бы это хорошо, но на самом деле там ну, настолько э, навязчивый сервис, что в них уже хочется убежать, и уже не хочется никаких храмов. И на самом деле там можно даже предлагать на какие-то важные варианты, посещение как туда поехать, но э, оно уже не будет надо ну, такое.